Что делать, когда ребенок кашляет, как помочь малышу? Что делать, когда ребенок кашляет, как помочь малышу? Каждый ребенок рано или поздно начинает знакомиться с вирусами и бактериями, провоцирующими инфекционные заболевания. Все взрослые за свою жизнь неоднократно сталкивались с ОРЗ, но что делать, когда ребенок кашляет, знают единицы. Кашель – причина сильного кашля у детей до года. Дыхательные пути маленького ребенка намного более узкие, чем у взрослого человека. Поэтому любые раздражители могут стать причиной сильного кашля у ребенка. Чем помочь малышу, будет зависеть от источника раздражителя. Все самые популярные причины можно разделить на несколько видов. Инфекционный кашель. Он появляется, когда грудничок заразился вирусной или бактериальной инфекцией. Аллергический кашель возникает, когда ребенок дышит не чистым, а сухим и теплым воздухом с примесями или резким запахом. Кашель из-за заднего ринита. Он встречается в основном ночью, когда малыша укладывают спать. Насморк, локализованный в задних отделах носовых ходов, не проявляется привычным течением из носа, потому что сопли без остановки текут по задней стенке глотки, раздражая слизистую и вызывая кашель. Рефлекторный кашель. Он начинается, когда в дыхательные пути ребенка попал инородный предмет, подавился едой, сунул в рот мелкую деталь, родители насильно вложили в рот лекарство, пока малыш громко сопротивлялся. Кашель на свежем воздухе или после купания в ванной. Его ошибочно принимают за начальный этап заболевания. Случается такой кашель у тех детей, которые живут в комнате с двумя обогревателями и законопаченным окном. Слизь, вырабатываемая дыхательной системой, пересыхает, превращается в корочки и покрывает стенки бронхов и трахеи. Когда малыш, наконец, оказывается в условиях свежего и влажного воздуха, корочки набухают, становятся снова слизью, которую организм старается вывести с помощью кашля. Ребенку нужен доктор внимания. Лающий раздражающий кашель, проявляющийся затяжными приступами, может говорить о том, у младенца отек гортани. Это существенно затрудняет дыхание и требует немедленного вызова доктора. Как поставить точный диагноз? Мама, будучи рядом с ребенком целый день без перерыва, без труда сможет отличить аллергический кашель от инфекционного. Внезапно появившийся приступ, начинающийся с покашливания, напоминающего лай, который возник сразу после того, как кто-то провел влажную уборку помещения с добавлением хлорсодержащих химикатов, явно свидетельствует об аллергической реакции. Инфекционный кашель отличается от аллергического общим нарушением состояния ребенка, повышением температуры тела, слабостью, отсутствием аппетита, болью в горле при глотании и покраснением, насморком, капризностью для грудничков. Тактика лечения инфекционного кашля также неоднозначна. Все зависит от того, какой именно возбудитель спровоцировал начало болезни. Принципиальная разница между вирусной и бактериальной инфекцией. Различить их может только врач. При этом вирусное заболевание может побороть только сам организм, выработав интерфероны и антитела, а с бактериальными инфекциями должен бороться антибиотик, который пропишет доктор. Бактериальные инфекции дыхательных путей часто имеют определенную клиническую картину, которую сложно спутать с вирусной инфекцией. Например, при скарлатине у ребенка язык обретает малиновый оттенок с воспаленными сосочками, на нем появляется сыпь на теле, боль в горле, налет на гландах. При ангине температура подскакивает выше 38,5 градусов Цельсия. Ребенок не может глотать, ощущается ломота в суставах. Дифтерия отличается осиплостью голоса, серыми налетами на миндалинах и языке, поверхностным дыханием или значительным его затруднением. Коклюш можно отличить от обычной простуды только спустя неделю, потому что в первые дни он почти от нее не отличается, лишь спустя неделю кашель буквально забивает ребенка. Язык при скарлатине важно. Опытный специалист не растеряется и сможет отличить скарлатяну от простуды с первого взгляда. Это очень важно в вопросах лечения детей. Если болезнь серьезная и требует особенного лечения, затягивать нельзя, чтобы не возникали осложнения. Чем опасен сильный кашель для младенцев? Если ребенок сильно закашлял, не нужно ему мешать. Следует обратить внимание на обстоятельства, окружающий приступ кашля. Стучать по спине, хватать на руки, трясти ребенка, переворачивать нельзя. Если он может кашлять, значит, в состоянии самостоятельно очистить дыхательные пути от инородного тела, еды, слюны и мокроты. Кашель всегда продуктивнее любого похлопывания.
Опасность несет не кашель, а отечность тканей, токсины бактерий, которые начали размножаться и спровоцировали развитие болезни. Когда стоит обратиться к врачу? Медицинская помощь грудничку нужна всегда, если малышу меньше 3 месяцев и у него появился кашель. Когда нарушается состояние младенцев, нужно обращаться к доктору, потому что за малышами первых 3 месяцев жизни должен быть особенно внимательный уход. Для старших детей есть перечень ситуаций, указывающих на серьезность состояния. Прослушивается шумное дыхание, с хрипами или свистом. Ребенок не может сделать полноценный вдох, очередной приступ кашля заканчивается рвотой, у ребенка наблюдается сильный кашель на протяжении 2 недель, приступы кашля нескончаемые, мешающие ребенку сделать вдох, на гландах и языке наблюдается белый или желтый гнойный налет, жаропонижающие препараты не справляются с гипертермией. Для того, чтобы принять правильные меры, когда ребенок закашливается, нужен врач, особенно когда родители растеряны, взволнованы, не имеют практических навыков по уходу за больным малышом. Вызов врача. Внимание! Недопустимо ограничивать лечение народными методами, если речь идет о бактериальных инфекциях. Вылечить ангину отваром трав невозможно. Затягивание приема лекарственных средств может привести к инвалидности. Первая помощь грудным детям при кашле. Основная помощь больному заключается в обеспечении дыхательной системы свежим воздухом. Это особенно актуально, когда ребенок очень часто и приступообразно кашляет. Не имея возможности вдохнуть чистый и влажный воздух, малыш страдает от пересыхания слизистых оболочек. Сухой воздух режет носовые ходы и раздраженную трахею, провоцирует новые приступы. Первое, что должны сделать родители, привести параметры воздуха и помещения в порядок, если это сделать по каким-то причинам не получается. Вывести грудничка на улицу подальше от оживленных трасс и загазованности. Если родители с грудничком находятся на даче, далеко от медицинских учреждений, а ребенок постоянно кашляет, задыхаясь, первое, что нужно делать, дать ему мороженое. Парадоксальный метод лечения, на первый взгляд, способен снять отек ткани и облегчить прохождение воздуха. Малыш сможет свободно дышать до тех пор, пока не приедет скорая помощь или пока родители сами не доберутся до ближайшего медицинского пункта. В домашних условиях можно применять небулайзер, который легко увлажнит даже самые глубокие и узкие отделы бронхов и легких, доставив туда необходимые лекарственные вещества. Это самый быстрый способ увлажнить пересохшее горло. Внимание! При отеке гортани, не дающем сделать вдох, в небулайзер можно добавить несколько капель сосудосуживающего средства, применяемого при заложенности носа. С паром частицы препарата долетят до увеличенных в размерах тканей и оперативно снимут отечность, благодаря чему ребенок перестанет задыхаться. Чего делать нельзя? Современные родители должны знать, что некоторые народные средства лечения не только не окажут должного эффекта, но и способны навредить малышу. Ярким примером таких процедур является дыхание паром отварного картофеля. Много лет назад, когда не было ингаляторов, это был единственный способ увлажнения верхних отделов дыхательных путей, только миндалиной полости рта. Бронхи и легкие не получают при этом ни капли влаги, трахея рискует заработать ожог горячим воздухом, а ребенок перевернуть на себя кипяток. В современной семье маленьких детей здравомыслящие родители не оставляют под одеялом в темноте наедине с горячей кастрюлей. Нельзя бездумно применять препараты, влияющие на систему дыхания. Так называемые лекарства от кашля делятся на категории и не несут определенную функцию. Неверное применение средств не только не способно помочь, но и может значительно ухудшить состояние больного. Все препараты от кашля можно условно разделить на 2 группы, превращающие сухой и непродуктивный кашель во влажный и продуктивный. Это лекарства, разжижающие мокроту, выводящие ее из дыхательных путей. То есть препараты усиливают продуцирование мокроты, значит помогают малышу откашляться. После приема такого средства кашель усиливается. Организм включает функцию изгнания скопившейся слизи, подавляющей кашель в кашлевом центре мозга. Эти лекарства воздействуют на мозг так, чтобы он не реагировал на раздражение в дыхательных путях и приглушил кашлевой рефлекс. Эти лекарства действенны, если в легких и бронхах нет мокроты, а человек страдает от мучительного раздражающего кашля. В этом случае применять их можно только на ночь, чтобы иметь возможность уснуть.
Перепутать разные по своим действиям лекарства и дать ребенку на ночь отхаркивающий сироп значит усилить редуцирование жидкой мокроты, которая не даст уснуть. Ребенок будет всю ночь откашливаться, измучается и не даст возможности уснуть родителям. Если малышу сначала дадут такой сироп, а потом дополнят лечение противокашлевым средством, получится пневмония, потому что под действием муколитика слизь начнет вырабатываться в огромных количествах, а противокашлевый препарат отключит кашель. В результате мокрота останется глубоко в легких, и в ней начнут активно размножаться бактерии. Воспаление легких не заставит себя ждать. Сироп от кашля. Внимание! Когда появился сильный кашель у ребенка, чем лечить, решает доктор. Самостоятельное бездумное применение препаратов способно существенно осложнить состояние ребенка. Доктор Комаровский о детском кашле. Популярный педиатр, врач высшей категории, Евгений Комаровский призывает родителей относиться к кашлю как к самому действенному способу очищения дыхательных путей от загрязнений. Когда ребенок закашливается, первое, что нужно делать, определить, подавился он или причина в чем-то другом. Если подавился, не мешать кашлять, не хлопать по спине. Комаровский ЕО подсказывает действенный секрет по спасению, когда внешне здоровый ребенок часто кашляет, что делать родители уже не знают. Такая ситуация часто наблюдается при коклюше. Бактерию, вызвавшую заболевание, медикаментами можно убить за короткий срок, однако токсин, действующий на мозг, долго еще не позволит остановить кашель. Чтобы спасти малыша от сильнейшего кашля, нужно его мозг занять чем-то другим ярким и запоминающимся. Одним из самых действенных методов будет путешествие на самолете. Конечно, это подействует на ребенка старше 3 лет, потому что малыш должен понимать, что с ним происходит, чтобы впечатление затмили кашлевый рефлекс. Меры профилактики. Важнее знания о классификации лекарств от кашля, антибиотиков и мази могут быть только познание о том, каким должен быть воздух. Для дыхания младенца температура помещения не должна превышать плюс 22 градуса Цельсия. Влажность воздуха важно поддерживать от 55 до 70% обязательно. Проветривать перед сном помещение, невзирая на погоду за окном, гулять с ребенком на улице не менее 3 часов в день. Если ребенок растет при правильных параметрах окружающей среды, он гораздо легче реже переносит простудные заболевания, изредка чихает и покашливает и оперативно выводит возбудители из дыхательных путей. Вакцинация таких серьезных заболеваний, как скарлатина, дифтерия и коклюш, при которых ребенок может закашляться до рвоты, легко избежать, своевременно проводя вакцинацию. Сегодня в детских поликлиниках это делают совершенно бесплатно. Взрослым нужно переставать легкомысленно относиться к здоровью своих детей, пренебрегая прививками и элементарными нормами содержания. Помещение для проживания младенцев. Видео